Здравствуйте, подписчики моего канала, с вами Макс Киллер. Я сегодня буду открывать парфюмочку. Сегодня мы будем открывать 10 наборов по 400 тысяч, которые доступны в магазине. То есть сначала я открою серии бренда. Первый же день. Волынин он нас совершенно не нужен. Звуковикать. Ровно 22,5 миллиона. У нас сейчас открываем наборы по 400 тысяч. Чуть подлагивает, но мы там не останавливаемся. Итак, я ожидаю, что выпадет 100. Я хочу рейтинг 100. Ибрагимович, конечно. А выпадет нам, как, конечно, в этом паке Ян Облак. Второй уже, кстати, тот у меня такой. Правда, как и испанцы уже не выпадают. Ну, почему падает до сих пор? Это вопрос. Сидиба. Очень хорошо. Отправляем его в клуб, конечно же, надо. 2 тоса в паке. Ян Облак. Это очень хорошо, кстати. Да, знаешь, что здесь какой-нибудь кнопку. Сегодня Лига Чемпионов. Кто бы смотрит, ставьте лайки. Не сначала ожидать, что Атлетико выиграет. Так как я ненавижу Реал. Просто терпеть его не могу. Думаю, что сегодня тоже. И что выпадает в этом паке? В этом паке Максвелл. Хорошо. Максвелл нам очень нужен состав. Состав Лиги 1. Думаю, что тоже 20. Касана. Квадрадо, ну на 11. Выпал этот матч. Клуб. Может, хотя бы форму. Даже Том Круз стоит 2 цена, которая осталось 8 наборов, 3 миллиона 60. Это будет последний год. Фути. Ну, потом. Сейчас нам падают. Спасибо. Пожалуйста. Фейк еще и тройка. Жалко. Даже за 400. Чуть-чуть поправить. Да, следующий набор. И тут нам падает. Есть! Маркизио. Это хорошо! Тот мост консистенции, как техника, но этой команды не было. 15-й, туда лучше. Или тот начинает с листа. И Маркизио нападает, это хорошо. Тот как воздух, потому что сейчас раньше все техники были готовы, даже Морес падал. Сейчас ничего не кажется. Думаю, что завтра выйдет опять паки, но опять я думаю, не буду уже тратиться, потому что жрать не станет. Открываем следующий набор 400 тысяч, я думаю, либо не буду стану, пожалуйста. Вы не понимаете, конечно. Надеюсь, мне не так понравится.
Да! Мама, я вбиваю. Бускетс! 100 защиты и он ЦУ. Мама моя. Бускетс! Куда еще не готовиться? Не будьте Оуенфором. Как это вообще? Ход давай, это секунда. Это какая-то крыса. Бускетс, это классно, Бускетс. Он должен стоить не меньше, чем 500 тысяч. После покупки на заднепозвонной такая будет цена. Пиксельный, потому что это вообще не. 4 набора остается. Еще 1 600 000 сольем. Да. Хочется выловить Ибру. Ну, Ибру хочется выловить. Вот он стоит бешеный бабок, он стоит больше 10 000. Дальше. У нас зачем эти раскрученные предметы? Боже. Вот эти наборы не открывайте, пожалуйста, они бесполезны. 4 набора. Открываем следующий наборик. В наборе опять Бруно. И вчера с этим не понял. Я просто собаки, снова Бруно. 3 команды сразу падает. Это классно. В то же время цены сейчас просто они упали. Они все очень мало стоят. И лучше сливать игроков, когда все это пройдет. Тогда они подорожают и будут все годно. Человек постоянно осталось уже меньше 20 миллионов, когда ты будет 4 набора. 3 набора осталось. Сделали в 15 как же стать. Безгранично сейчас количество ванокилов. Зачем ему не надо? Чемпион Бельгии мне светит этого дрина. Не надо. Зачем не надо? Только шеры. Там 95 есть. 4 фора. Нет, он мне не нужен. Если хочу вам задать такое предложение, вы пишите в комментариях, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пальцы вверх, пожалуйста, это очень для меня очень важно. Задавайте вопросы, подписывайтесь на мою группу, ссылка на мою страницу моей группы, конечно же, в описании. Подписывайтесь, задавайте вопросы, ответы будут на каждый вопрос, который зададите. Вивиан, это, ну, ничего не. Но он будет нужен. Состав. Ой, 2 тутса! Хочется бродягу включить песню, но не. Вивиана. Слима не месяц форум. Беньят. Тоже иди в клуб. 3 тутса! 3 тутса в паке! Это Бомбалило! А Сербии! Ёкарный бабай! Да, это я не знаю. 3 тотца в паке. 3 тотца. Беньяном. Беньят. Это круто. 2 из Сосоло, Самдория и Атлетик. Также пишите в комментариях, кто сегодня победит. Реал или Атлетик. Мне очень... Но я знаю, что Атлетик выйдет. Я вангую, я портю на тебе тот. Я чувствую. Чувствую, что кто разобьет. Счет будет 2-3. Ну, по крайней мере, я должен выиграть Атлетик. Все говорят, что он снова собирает. Странно уже. Как это надоело уже. Кучу тот подобный, это классно. Такие пак, как тот себе попадает почти что всех, да. Еще каждый пак. Когда я летать.